Всем привет! С проблемами бронхолегочной системы обращаются достаточно часто. Химические препараты чаще приводят болезнь просто в хроническую форму. Поэтому курс из препаратов именно природного происхождения может помочь полностью избавиться от проблемы. Бронхиальная астма хроническое – это воспаление, заболевание дыхательных путей, в котором принимают участие многие клетки и клеточные элементы. Хроническое воспаление обуславливает развитие бронхиальной гиперактивности, которая приводит к повторяющимся эпизодам, то есть свистящих хрипов, одышка, чувство заложенности в груди и кашля, в особенности по ночам или ранним утром. Итак, программа. В программу входит чеснок, коллоидное серебро, любые антиоксиданты, просто переходите в категорию антиоксиданты, лецитин, молозиво, кальций, люцерна, комплекс витамина группы В, артишок, Q10, корень солодки, кора муравьиного дерева, витамин Е. Ссылочка на продукты будет в описании под видео. Переходите, смотрите. Возникнут какие-то вопросы, пишите в комментариях. До встречи в новых видео.